Так, сегодня у меня первый день уборки. Здесь в огороде, короче, хламу, блин, с прошлого года. Разбирал забор. Хламу целая куча, вот полкуча уже сжег. От 3 яблонь еще вот кое-какие пни корявые остались. Дел полно. Ну, пока что сегодня занимаюсь уничтожением хлама. Так, здесь вот старый фундамент. Вернее, фундамент практически новый, простоял 20 лет. Залить я его залил, но так с ним ничего и не сделал. Хочу теперь небольшую сыроюшку здесь построить. Так, всякое барахло туда класть. Вот. Вот такая у нас вот детская площадка. Все, блин, загадили. Все засрали. Раньше было и поле футбольное, но ворота он до сих пор стоят с одной стороны. А так вот такой вот видон. Это с моего участка на детскую площадку. Кошмар, короче. А летом сейчас травой еще все зарастет по самые уши. В общем, будет полная жопа. Это я тут так сетку рабицу кинул. Все равно тут железный забор тут нафиг не нужен. Железный забор буду ставить спереди участка. А здесь тоже все было заросшее, кусты выше головы. Все это поспилил, все это посрезал. В общем, такое облагораживание участочка происходит. Вот. Жгем костер.